Приветствую вас, мои дорогие дегенераты, точнее подписчики. С вами Лорд Виньетейру, единственный человек, который спасает этот мир от тотального слабоумия. Примерно так начинает свои эфиры человек, который превратил классическую музыку в самый агрессивный и прибыльный троллинг на YouTube. Он приходит на интервью с собственным унитазом, называет современную культуру музыкальными фекалиями и утверждает, что мозг его зрителей усыхает до размеров изюминки каждый день. Высокомерный сноб, гениальный пианист или просто ушлый маркетолог, который нашел способ продавать классику через хейт-контент. В этом видео будем разбираться вместе. За маской лорда Виньетейру скрывается Фабрисио Андре Бернарди ди Пауло. Он позиционирует себя как отца бразильской классической музыки, человека, который стоит выше массовой культуры. Его манера общения построена на высокомерии и абсурде. На зрителя это действует тремя способами. Во-первых, эффект когнитивного диссонанса. Люди видят человека в строгом фраке за роялем, который играет классику, но при этом он говорит языком интернет-тролля. И это ломает шаблон. Зритель проявляет интерес и досматривает видео до конца. Во-вторых, называя поп-музыку и музыку из кинематографа фекалиями, он задевает вкусы миллионов людей, провоцирует на активность. Хейтеры бегут в комментарии, спорят, пытаются ему доказать свою правоту, достучаться до него буквами, ставят дизлайки. Для алгоритмов YouTube это идеальная активность, продвигающая ролик все выше. И в-третьих, те подписчики, которые соглашаются с его критикой современного общества, понимают тонкий юмор лорда и уровень его работы с аудиторией. Его путь в музыке начался с классического образования, и он быстро столкнулся с реальностью. Так Фабрисио поступил в Институт искусств при университете штата Сан-Паулу на бакалавриат по классу фортепиано, но бросил уже через год. Почему? Потому что для него это стало вопросом финансовой и профессиональной логики. Виньетейру заметил контраст. Он приезжал на занятия на собственном автомобиле, а его профессора добирались на автобусе или метро. Его вывод был категоричен. Если наставник находится в худшем финансовом положении, чем ученик, то в этой сфере успеха не добиться. К тому же академическая среда показалась ему бесполезной. Вместо практики там преподавали сухую теорию или ненужные предметы, например, математику, которые, по его мнению, никак не помогали реальному исполнителю. Также музыкант критически отзывался об атмосфере в университете. Он утверждал, что почти все студенты постоянно курили марихуану, и он чувствовал себя единственным некурящим в этой среде. Кроме того, он считал своих сокурсников ленивыми. Когда он предложил создать группу для исполнения музыки из какого-то там сериала, никто не захотел репетировать и работать. По его мнению, в университет нужно приходить уже умея играть. И я с ним в этом совершенно согласна. Там уже ничему не учат, все базовое образование вы получаете на начальном уровне и в среднем звене.
Во время учебы, а это было примерно в 2007-2008 годах, его критиковали в университете за то, что он, мол, выкладывает видео со своей игрой на YouTube. Окружающие считали, что это несерьезно и не соответствует любви к искусству. Однако позже Виннитеру с иронией отмечал, что те, кто его критиковал, в итоге, цитирую Фабрисио, голодают или забросили свои инструменты. После ухода из университета он решил сфокусироваться на бизнесе. Он открыл франшизу японского ресторана и начал развивать свой YouTube-канал, что в итоге принесло ему финансовый успех. Самое интересное, что Виннитеру до сих пор в разных интервью яростно критикует систему высшего образования и лень молодого поколения, но при этом он сам признается, что его трудовая книжка девственно чиста. Он никогда в жизни не работал по найму, потому что всегда был боссом своего собственного бизнеса. Так он видит деградацию современного музыкального и общего образования в нескольких ключевых аспектах, начиная от системных проблем и заканчивая, как я уже упоминала, качеством преподавания. Во-первых, он критикует систему за то, что она перестала наказывать за неуспеваемость. Он вспоминает, что в 80-е годы плохая оценка означала, что ученик осел, который не учился, и его оставляли на второй год. Сейчас же, по его мнению, система заставляет учителей переводить учеников на следующий курс, независимо от их знаний, превращая их в капризных младенцев, не способных выносить правду. По его мнению, факультеты искусств, музыки, философии и филологии зачастую просто бесполезны и служат лишь для подпитки системы или выкачивания денег. Относительно музыкального образования он утверждает, что в университет нужно приходить уже умея играть, как я уже говорила, потому что Виннитеру в целом крайне скептически относится к академическим наставникам. Кроме того, он утверждает, что в некоторых вузах для получения диплома студенты вынуждены идти на унизительные уступки или услуги преподавателям. В-третьих, он считает, что обучение – это скучное, но важное занятие, требующее жесткой дисциплины, а преподы фигней занимаются, время уроков тянут, пытаются развлекать студентов анекдотами, отвлекая их от серьезной работы и расхолаживая. Он убежден, что мастерство требует как минимум 10 лет ежедневных тренировок и высмеивает понятие вундеркиндов. Также он выражает недовольство тем, что студентов заставляют учить и исполнять произведения композиторов-модернистов, например, Белы Бартока или Шостаковича, музыку которых он называет шумом и фекалиями. Ну и последнее. Виннитеру крайне негативно отреагировал на открытие факультетов инфлюенсеров, называя это чистейшими фекалиями. Он считает, что искусство требует врожденного таланта, а не диплома блогера, и что такие курсы лишь обманывают молодежь, внушая им ложные надежды на легкий успех. Для тех, кто не совсем понял, речь идет про университетские курсы и направления по подготовке блогеров, цифровых инфлюенсеров и создателей контента. Виннитеру не просто критикует музыку, он отрицает все, созданное после эпохи романтизма, середины XIX века. Мол, музыка как высокое искусство закончилась. Современную поп-музыку, включая фанк, рэп и даже работы таких звезд, как Бейонсе, он также называет любимым словом фекалиями и шумом. Я вот собрала и основные причины, по которым он придерживается такой оценки, судя по его высказываниям в интервью. Итак, во-первых, это техническая примитивность и отсутствие гармонии. Он утверждает, что современная популярная музыка может состоять буквально из одной ноты, что он в принципе отказывается считать музыкой. Во-вторых, по его мнению, жанры вроде рэпа может создать вообще любой человек без специального обучения, просто настукивая ритм. Современные артисты становятся популярными не благодаря вокальным или инструментальным способностям, а исключительно за счет маркетинга, внешности и финансовых вложений.
системы взяток на радио, в СМИ, в соцсетях и на телевидении. Музыканты буквально продают свою душу. И он неоднократно заявлял в подкастах, что для достижения успеха в современной индустрии артисты вынуждены идти на унизительные уступки продюсерам. Для описания он часто использует эвфемизм «одолжить свой лулу». Под термином «лулу» он, грубо говоря, подразумевает сексуальные услуги или унизительные уступки в обмен на вот это продвижение. Вся эта итоговая шушера, мол, способствует задержке вашего умственного развития. В-третьих, ко всему прочему, он убежден, что все современные композиции являются плагиатом или упрощенными копиями того, что уже было написано к 1850-60 годам. Все, что создается сейчас, по его словам, лишено той текстурной прозрачности и глубины, которой обладали тот же Дебюсси или Шопен. Но для него есть и исключения из правил. Так, несмотря на тотальную критику, Виннитеро делает редкие исключения, безусловно, для Моцарта, Бетховена, Баха и особенно Шопена, которые являются для него эталоном. Он уважает базовые музыкальные направления бразильской музыки, созданные до 40-х годов, а также высоко оценивает работы Джона Уильямса и Ханса Циммера, считая их наследниками великих классиков. В споре «кто лучше» он ставит Джона Уильямса выше Джона Леннона и даже Циммера. Он особо выделяет темы к фильмам «Индиана Джонс», считает ее одной из самых любимых, также «Звездные войны» и «Супермен». Саундтрек к «Индиане Джонсу» он называет настолько сложным, что сам потратил месяцы на попытки разучить основные темы. «Симпсоны». Он очень любит эту тему и даже выбрал ее для своего самого первого, по-моему, видео на YouTube. Помимо Джона Уильямса и Ханса Циммера, Виннитеро высоко оценивает музыку к старым мультфильмам, например, «Том и Джерри» и «Дятел Вуди» Вудпекер. Также выделяет ряд других композиторов и музыкальных групп, чьи работы он считает качественными или достойными, несмотря на его общую критику современной культуры. Так, к их числу относятся такие композиторы саундтреков и инструментальной музыки, как Дэнни Эльфман, Лорд уважает его за музыку к фильмам о Бэтмене Тима Бертона, Клаус Бадельт, он упоминает его в контексте музыки к «Пиратам Карибского моря», Скотт Джоплин, Виннитеро называет его своим любимым полуклассическим композитором, дедушкой джаза и мастером рэгтайма, чьи произведения он также часто исполняет, а также Эрнесто Джулио де Назарет и Зекинья де Абреу. Этих бразильских композиторов начала 20 века он также считает самыми любимыми. Хотя Лорд утверждает, что, мол, все созданное после 19 века – это фекалии, он называет также и Майкла Джексона. Важное уточнение. Как вы помните, Лорд категорически отвергает композиторов-модернистов, таких как Шостакович, Шонберг и Белла Барток, называя их музыку всякой дрянью. Его позиция по отношению к слушателю также радикальна. Его взгляды на эту проблему можно разделить на следующие категории. Их три. Во-первых, он считает, что современные технологии и соцсети превратили людей в инфантильных детей и необразованных невежд, которые не способны отличить искусство от продукта маркетинга. Для него слушать популярную музыку – признак низкого IQ. Он называет слушателей этих жанров просто бурус, тупыми, а также, извините, олигофренами. Он считает, что современные люди привыкли к тому, что все должно быть легко и не готовы тратить годы на освоение сложных навыков слушания в том числе, не говоря уже о таких, как игра на инструментах. Во-вторых, он убежден, что слушатель деградировал до уровня, когда ему достаточно просто ритма, который может настучать любой примат. В
то время как сложность классической гармонии кажется ему скучной. Ну и в-третьих, Виннитеро утверждает, что некоторые, мол, говорят, будто им нравится серьезная музыка, будь то классическая, джаз, только чтобы казаться умнее, хотя на самом деле они занимаются идолопоклонством перед брендами или именами, не слушая саму музыку. В системе координат Лорда современный обыватель предстает не просто, как вы понимаете, жертвой дурновкусия, а сознательным соучастником культурного суицида. Это добровольный заложник примитивизма, который изо дня в день послушно выбирает суррогат вместо искусства, тем самым подписывая смертный приговор великому наследию человечества. Сам себя он называет принцем буржуазии. Фортепиано же для Виннитеро это не просто музыкальный инструмент, это маркер аристократического статуса. Хороший рояль – это дорогая инвестиция, недоступная среднему классу. Но вы спросите, как этот аристократ вписывается в современный интернет? Виннитеро – мастер эпатажа. Он разводит кур, и это является частью его комического образа и интернет-мемов. Но это имеет под собой вполне конкретную, хотя и ироничную основу. Он настраивает свои резиновые игрушки-курицы семенами льна, используя это для изменения их тональности, чтобы исполнять на них различные произведения. Это не просто шутка, это способ привлечь внимание в мире, где, по его словам, успех зависит не от таланта, а от маркетинга и того, насколько искусно ты можешь манипулировать индустрией. Согласно его словам, процесс и логика настройки куриц выглядят следующим образом. Он засыпает семена льна внутрь каждой игрушки. Это позволяет добиться нужной высоты звука при нажатии на курицу. Использует именно семена льна, потому что они, по его словам, гладкие и хорошо скользят внутри корпуса. И это обеспечивает лучшую плотность и звук по сравнению с другими наполнителями, например, кукурузой, которую он также тестировал. Для достижения точного звучания он настраивает кур по одной, используя физический камертон и специальное мобильное приложение для подтверждения звука высоты и регистров. При этом за использование таких кур в видео он иногда даже сталкивался с претензиями по авторским правам, так как алгоритмы YouTube распознавали мелодию даже в исполнении игрушек. Так что сложно очень делать музыкальный контент на YouTube, ты не можешь ничего иллюстрировать, и я его прекрасно понимаю, сама с этим сталкиваюсь ежедневно. Как я уже рассказывала ранее, Фабрисио называет фортепиано инструментом аристократии и основывается на ключевых аргументах. Во-первых, прежде всего из-за высокого финансового и интеллектуального порога вхождения, который отделяет его от, как он выражается, посредственных инструментов. Качественное фортепиано – это дорогостоящее приобретение, недоступное большинству. Говорит, что хорошее фортепиано, даже не рояль, а просто фортепиано стоит от 100 тысяч реалов. Даже самый бюджетный вариант, пригодный для игры, обойдется минимум в 60 тысяч реалов, что создает узкое сито для потенциальных учеников по сравнению с дешевыми гитарами за 1000 реалов. Старые домашние инструменты массовых марок он вообще считает мусором, не имеющим рыночной ценности. Также один из ключевых аргументов – это аргумент в историческом и социальном контексте. Он отмечает, что серьезная музыка исторически исполнялась в салонах знати, и обычные люди на протяжении веков не имели возможности ее слышать. Ну и третий аргумент в сложности обучения, ведь освоение инструмента требует ресурсов, которые, по его мнению, чаще всего есть у обеспеченных людей, а уж для достижения мастерства необходимо минимум 10 лет ежедневных тренировок под руководством профессионального учителя.
Потому он всегда в своих роликах и интервью высмеивает идею самообразования, считая, что без наставника ученик будет играть, цитата, «дерьмово». Сам Фабрисио открыто называет себя наследником и принцем буржуазии, подчеркивая, что его статус позволил ему получить доступ к лучшим инструментам, причем с детства. В своих интервью и различных текстах он прямо подтверждает свой высокий социальный и финансовый статус. А на прямой вопрос в интервью, был ли он когда-либо бедным, Фабрисио ответил категорическим отказом. Конечно, нет. Боже упаси. Вы ведь случай с личным автомобилем и профессором помните? Ну вот. Однако даже у принца бывают катастрофические провалы. Так, в конце 2024 года Винитеру потерял состояние в 4 биткоина. Это более 2 миллионов реалов. Следуя советам криптоинфлюенсеров о том, что криптовалюту нельзя хранить на биржах, он перевел средства с биржи. Предположительно, это был Binance. Перевел на аппаратный кошелек и, дурачье такое, спрятал вот эту вот сет-фразу из 12 слов, пароль, в томе упражнений Черни 1933 года издания. Музыкант выбрал такой способ хранения, потому что боялся кражи и хотел спрятать пароль в надежном, по его мнению, месте. А после случайно отдал сборник сыну своей бывшей горничной, который играл в церкви. Сборник потом был сдан в букинистические развалы. И теперь его миллионы лежат где-то в этих книжных развалах Сан-Паулу. По состоянию на конец 2024 он заявлял, что так и не нашел этот пароль. Вся эта ситуация сильно его подкосила и привела к психологическому шоку и госпитализации. И теперь он называет биткоин пустышкой и крупнейшей пирамидой. После этого инцидента лорд занял крайне радикальную позицию. Он считает, что любые инвестиции в конечном итоге ведут к потере денег. И теперь отдает предпочтение вложениям в недвижимость и землю, считая их более надежными из-за физической осязаемости и сложности проведения сделок, что, по его мнению, защищает от импульсивных ошибок. Лорд Винитеру – это парадокс. Он презирает современную массовую культуру, но является одним из ее самых успешных продуктов. Он называет свою аудиторию дегенератами, но именно они обеспечивают его успех. Он высмеивает инфлюенсеров и блогеров, при этом мастерски использует мемы и провокации для продвижения своих материалов. Он чуть ли не единственный, кто честно признает, что современная индустрия развлечений – это хаос, и решил не участвовать в ней как приличный артист, а возглавить этот хаос, чтобы диктовать свои правила. Люди спорят, мол, он мошенник, он играть не умеет, а он продолжает заниматься своим делом в окружении резиновых кур, снобизма и миллионов просмотров. В сухом остатке лорд Винитеру – это идеальный продукт интернета в мире, где все боятся сказать лишнее слово, а в некоторых странах за это могут еще и отправить на нары. Он надевает фрак и собирает миллионы просмотров именно на ярости своих хейтеров. Его манера общения со зрителем – это чистая провокация, но парадокс в том, что, играя роль высокомерного сноба, он умудряется знакомить миллионы подростков с Бахом, Листом или Шопеном. А как вы относитесь к Винитеру? Оставляйте, пожалуйста, свою реакцию в комментариях, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые разборы. Всем пока!